Как развести костер при помощи аптечных средств без зажигалки? Для начала мы сделаем импровизированный костер из бумаги. Наливать надо немного глицерина, поверх марганцовки должна пойти реакция. Эта реакция не совсем быстрая, поэтому будем ждать. Ну а пока костер разжигается, подпишитесь на канал. Уже, наверное, много. О! Пошло! Дымится, дымится! Охренеть! Пожалуйста, гори, гори, гори! Гори! Видите? Першит, першит, видите? Блин, да! Мы не замерзнем этой зимой! Охренеть, получилось. Если честно, я думаю, уже не получится. Блин, классно, без зажигалки. Теперь узнать, как при помощи аптечки разжечь костер.